Первый раз будем испытывать эту вот лодку. Нормально. Тут еще один человек может сесть, если надо. Вот. Ну, пока обойдемся. Так что заводим машину и поедем на реку, которая называется Сан-Себастьян Ривер. Да, ладно. Сан-Себастьян Ривер, Флорида. December 16, 2021. Да, тепло для декабря-то. Вода теплая или нет? Сейчас узнаем. Так. Вода не очень холодная, что нормально. Теперь вот надо сесть, главное. Как мы туда сядем? Вот в чем вопрос. Чуть было не упал. Ха-ха. Так, это, наверное, неправильно на воде прямо. Надо, наверное, где-то здесь вот сначала, а потом оттолкнемся. Правильно? О, так-то лучше.
Так. Смотрим. Что это у нас такое? I don't know. Maybe I could handle it myself. Yeah? Will it work? Yeah. First time I'm trying this. Almost there. Still. Almost. Oh, y'all started. Push. Whew. Bye. Okay, goodbye. Yes, I know. Oh, thank you. Not bad. Все, приплыли. А теперь как убираться отсюда? О! Ключи. И все остальное. Все еще здесь.
Hello. Вот и все.